пачку, сумку можно пробурить. Нет, здесь надо прогуляться, но надо вот как-то так. Видишь? А вы как считаете, сколько километров? Много, конечно. На 6 километров, ты же тогда смотрел по карте от Карона. А, поэтому? Так? Да, синие железки. Вот, скажем, потом вот к такому такси вот, сзади, которое едет. И что, какая-то едет? Да, часто есть. Ну, тому-то без проблем, это дешевая мотосайк. Вот все наша пляж уже. Что ехать? Недалеко идти. Да недалеко, я говорю, там метров 800 переход. Вот что мы тут проехали, то уже все. Все наш пляж. Полисай. Пешеходная переход. Вот он, парусник. Пхукет. И слабый. Свадьбу увидели. Кого? Свадьба. Девка свадьба на платье. Белая. Вот уже еще один есть. Вот Бауманкаса. Завода. Это мне ни о чем не говорит. Ну, который нам... А вот Барабури. Он самый дешевый. Вот он. Цветной такой. Вот Барабури. Ван. Это Карабури. Вот Барабури. А вот это Барабури. Ну, видишь, его нету ни у кого. У одного у кого-то только это есть. А вот куда мы пойдем домой? Да, вот здесь вот фрукт. Самый вкусный, самый дешевый. Где, на Кароне? А завтра ночной же рынок будет. Ну там типа. Не, я беру на Таня футболку. Таня уже без футболки, наверное, обойдет. Я не знаю, если она смотрит, я виноват. Я не говорю, что ты виноват.
А бабушке сегодня что-то настроение не очень. Получается так. От тёти заразились. Ну,